Сполучені Штати шукають місце для тристоронньої зустрічі Трампа, Путіна і Зеленського в кінці наступного тижня. Це перше. Друге, відомо, що Трамп значить буде добиватися від Путіна в рамках зустрічі на Лясі припинення вогню мерц і Зеленський вийшли на прислуху прес, прес конференцію і зробили декілька заяв. Значить, Зеленський сказав, що моя позиція щодо Донбасу незмінна. Ми звідти виходити не будемо. мерц каже, що Україна готова обговорювати там територіальне питання. Ось Зеленський да. Значить, він каже: Україна готова обговорювати територіальне питання, але тільки коли там за присутності українського лідера, тобто щоб Зеленський був, і тоді ми будемо обговорювати територіальне питання, і воно може йти від е, лі, лінії фронту. Лінія фронту може бути відправною точкою, каже Мерце. Да е, і все по суті. Ну і Макрон там каже про те, що е, не, не можна Трампу там з Путіним обговорювати питання території, тому що там не, не присутня Україна. От і все. По суті, це, це основне з того, що от буквально в ці хвилини стало відомо. Як би ви прокоментували, чи вдасться Трампу досягти припинення вогню? Чи будет там какая-то змова между ними да, с Путиным? И питание территории. Так чи иначе все одно говорите. Ну, по сути, уже были утечки, или даже такие оговорки по Фрейду э, про обмен территориями. Я думаю, что ну, обмен территориями на самом деле неизбежен. Потому что в той конфигурации фронта, которая сейчас, э, верифицировать и вообще как бы контролировать прекращение огня нереально. То есть все эти выступы, охваты городов там, и так далее, это все надо как-то равнять. Без этого невозможно какое-то долгосрочное... Вот. Понятно, что это на какой-то паритетной основе. Потому что война зашла в оппозиционный тупик. Россия не может выполнить свои реальные задачи этой своей своего. Реальные задачи мы прекрасно понимаем, это возвращение Украины в орбиту своей империи в каком-то виде. Вот. И Россия в этом плане потерпела полную фиаско. Теперь Путину надо как-то выходить из ситуации, что-то, какую-то пареную репу варить своему населению, чтобы это выглядело как великая победа. Ну вот он озабочен сейчас, наверное, этим. Плюс, ну, секрет Полишинеля, что у него проблемы в экономике намечаются, а война – это, прям гиря на ногах. И ему надо выходить из войны. Я думаю, что он намного согласится, если ему дадут то, что ему надо. А надо ему сохранить морду лица по итогам этой войны. Ну, вот, вот это вот главное его условие. Я не думаю, что ему там близко к сердцу там какие-то города, территории, там или еще какая-нибудь ерунда. У него этих территорий, как Гуталина на Гуталиновой фабрике. Вот. А вот морду лица сохранить, чтобы как бы никто там не кричал, Акела промахнулся, а чтобы сказали, ну вот Акела мудро вышел из в общем-то, проблем. Ну, а дальше пропагандисты там все расскажут о том, что мы воевали со всем миром, и весь мир нас не победил, и мы вообще победили вообще. Ну, что-нибудь в этом духе. Вот. Вообще, честно говоря, я думаю, что уже все решено. Трампом и Путиным. Им осталось решить задачу, как это продавить остальным участникам, которые не, не хотели бы заканчивать войну по каким-то своим причинам. Как в Европе есть э, нежелающие заканчивать войну, так и китайцы. Ну и наши 5-6 менеджеров, я подозреваю, тоже не очень стремятся э, заканчивать э, свою эру Вот, Поэтому тут разыгрывается некий сценарий, я так понимаю. Ну, в деталях, конечно, вряд ли там они проговорили с ну, там, наверное, крупными мазками, там то, что Витков там обсудил с путиным потому что я не верю в то что они вот сейчас встречаются и типа витков туда ездил там слушать про печенегов бред какой-то что витков что трамп люди бизнеса как ведутся деловые приговоры я сам знаю как бы сам активно этим занимаюсь там последние там 30 лет поэтому я не верю что они не нашли компромисс какой-то которые они знают, что продавить смогут. Вот. То есть у них было две задачи. Первое, чтобы как бы, Путин согласился именно вот на такой формат, а дальше, чтобы всех остальных тоже продавить. Ну, в данном случае там, Зеленского надо продавливать. Но так как в Европе есть политики, которым бы продолжение войны на руку то соответственно они будут влиять на зеленского то есть ну такая, такой расклад кого кого кому каким способом продавить чтобы как бы все во первых сыграли свои партии перед своими избирателями у кого они есть вот получили свои свой там пару листиков из лаврового венка, Тут же надо помнить еще одну вещь. У господина Путина, Путина Трампа, очень мощная фронта в лице Демпартии, там всяких Соросов там, и прочей этой публики, у которых огромные медиаресурсы. Вот. Безусловно, они тоже э, хотели бы торпедировать любую мирную инициативу, которую Трамп будет продвигать. То есть это абсолютно циничная им для лампочки, где это Украина и что с ней будет, а вот внутриполитическая борьба э, у них на первом месте. Поэтому э, препятствий много, и нужен целый сценарий, план, как осуществить э, даже, даже достаточно приемлемый для нас выход из войны. Ну вот я думаю, что сейчас это вот мы будем видеть в течение следующих там нескольких недель. Как это а будет? Как вы видите тех, тех, технично, как можно это сделать? Ну то есть тот самый обмен территориями. Вы говорите, что цены це выключены, але цены не А без, этого, без него невозможно, потому что с той конфигурацией фронта, который сейчас, невозможно э, эффективно контролировать прекращение огня. А кто-то еще должен это же контролировать? Звитки Россия мои они... выйти. Мы, типа маме выйти из Донбасса, если я правильно разумею, а Россия с Ну, там на самом деле варианты многие, много есть. Самое логичное, что я вижу, это выход наш Донбасса и их выход из Херсонской Запорожской области. Путин оцепиды? Я считаю, что для него это идеальный вариант. Это по населению, это примерно такие же территории. Путину это позволит сообщить о том, что мы начинали СВО, чтобы защитить народ Донбасса от бандеровцев. Вот, вот мы его защитили. Мало того, мы еще не стерли в порошок эти города последние, как все предыдущие. Там. Ну, то есть, там, это парень на хорошо зайдет. Я больше, чем в этом уверен. Тем более, все прекрасно знают, что в Запорожской Херсон в том числе и Z-патриоты эти дебильные. Но заберут они там своих этих коллаборантов, там Сальдо там, и, и, прочих. Ну и плюс, естественно, придется решать гуманитарный вопрос. Это транспортный коридор Крым. Вполне возможно, что этим займется какая-то американская транспортная компания, которая передадут на баланс ту самую железную дорогу, которую они там понастроили. Ну, ветку точнее вполне возможно, что и Северокрымский канал передадут какой-то американской компании. Вполне возможно, что и атомную электростанцию передадут какой-то американской компании. Выправлять. И мало того, кто-то должен еще Каковскую ГЭС восстанавливать, потому что без восстановления Каковской ГЭС очень проблематично будет запускать запрошку атомную. Потому что там бассейн, охлаждающий бассейн, заполнялся с Каховского водохранилища. Ну, на самом деле, да, это триллионы. не триллионы, ну, многие миллиарды инвестиций. Ну, вот, где, их будут просто... брать, где их будут брать, там тоже там, варианты разные. То есть я могу сейчас нафантазировать любые варианты, да, а их на самом деле великое множество но самым логичным, мне кажется, что обмен территории Донецкой на Запорожскую и Херсонскую. Вот. Обмены на... без, без юридического признания. Там, ну, аналог вот прямой аналог это прибалтийские республики, которые были оккупированы Советским Союзом в 1940 году и никто не признавал их оккупацию, пока Горбачев их не отпустил. Как вы помните, первые три он отпустил. То есть, ну, как бы, оккупация закончилась в каком-то 89-м году, да. Ну, вот как-то так. Я считаю, это самое логичное. И для Путина в том числе. Потому что ему эти степи Херсонская Запорожские, ну, как бы они ему не нужны. На самом деле Крым они не защищают. И сухопутный коридор этот призрачный. Наши дроны уже эффективно поражают противника на глубине 70 километров. Я думаю, что до конца года уже на глубине 100 километров, то есть до самого побережья будут поражать. Ничего там не будет ездить, если война продолжится по этой железной дороге. Будет просто эшелоны будут стоять. То есть, э, грубо говоря, наличие вот такого 100-километрового коридорчика по степям с одной веткой и с одной трассой Одесса-Ростов, это совершенно не коридор прямом. Это такая ракадная дорога, которая постоянно под прицелом. Ну, плюс у него проблема серьезная с Донецкой агломерацией с водой, которую надо. Ну, да. Единственное решение, которое они видят, это Славянск, ну, в смысле точка ввода канала Северский Донец-Донбасс. Вот. Ну, гуманитарные вопросы, опять же, повторюсь, могут взвалить на какие-то коммерческие структуры, там Трамп же бизнесмен. Он вполне может это дело вкрутить. То есть влезть сюда американскими деньгами, американскими инвестициями, и в том числе в этот водогон. Его тоже надо восстанавливать. И это абсолютно понятная инвестиция там и так далее. То есть водоканалы донецкие могут попасть в руки американских компаний. Там и так далее. То есть есть куда развернуться, как бы и в шире, и в называется. Вот, но это план, это план. Я, я думаю, что, да, Путин созрел на, на завершение кампании, понимая, что ничего, кроме потери денег, это не несет. То есть вот эти посадки, посадки, раздолбанные города, там, и так далее, ему ничего не принесут, а он уже на войне потерял, там, по моим прикидкам, где-то под полтора триллиона, триллиона долларов. А впереди рецессия. А а впереди рецессия. Вот. И впереди цены на нефть в диапазоне 45-55 долларов. То есть денег у Путина станет там, в разы меньше. В разы. У Путина, я имею в виду, как у главы автократии. Поэтому это неизбежно, что он захочет выходить из войны. Ну и когда он захочет, он найдет, как бы, как это дело продавить. Ну, в данном случае сделать какую-то приличную сделку, чтобы Трамп заявил, что все хорошо. Я вот выбил из Путина, значит, вот такие условия. Вот. И наши политики сейчас то же самое, там, вот этими заявлениями, они уже наверняка знают, о чем речь. Но своими заявлениями сейчас, значит, потом будут рассказывать и в мемуарах писать, и там, особенно в предвыборный период, рассказывать о том, как они выбили, значит, из Путина вот те пункты, которые. о которых сейчас речи нет. Видите, Витков там проболтался случайно, потом типа оговорился, да? Но ну, это просто оговорка по Фрейду была там. Да? И сейчас все, ничего они не предлагают, кроме Харькова, там, то, все, даже какого-то там вытащили. МИДовского деятеля российского, который там про Конституцию России вспомнил. Вот. Но как-то с дрожью в голосе, поэтому вот я как копер как бы не верю. Им что засунуть там четыре области, что вынуть две, там, это вопрос одного дня. Вот. Поэтому и разрыв будет между там, одним саммитом там, и вторым саммитом. Им же надо как-то из Конституции это все вытащить. А что Зеленський сгодится выйти с Донбасса? Люди на улице не повыходят? Это какие люди? Наши? В смысле? Ну да. не, не ну как бы обмен-то на самом деле, посмотрите на карту, и по территории, и по... И на самом деле это логично. Такую линию соприкосновения удобнее будет держать. Там ходят легенды о том, что если мы выйдем с Донбасса, мы типа оголим там фланг, да ни хрена. Там я не хочу сейчас озвучивать, но те, кто что-то шарит в военном деле, прекрасно понимают, что Славянский, Краматорск очень неудобно оборонять. Рубежи перед ними, где мы сейчас стоим, там где это, ну не важно, по трассе, там да, там есть за что цепляться. А сам Краматорск и тем более Славянск, это серьезная проблема. Вот. Но ну, не то, что серьезная проблема, не, не, неудобный рубеж обороны, мягко говоря. Не на том склоне находятся эти города. И не на вершине совсем. Ну, поэтому, ну, кто-то разгоняет эту пургу зачем-то. То есть я уверен, вот не знаю, у меня какая-то спокойная такая уверенность, что Трамп не подведет. Зеленский кажется что Трамп обещал гарантии безопасности. Что это может быть за гарантии безопасности? Да вот если американские деньги восстановят Каховскую ГЭС, возьмут э, Запорожскую АЭС, э, возьмут Донецкий водоканал, там. если Америка зайдет сюда деньгами, никто уже не пискнет. Я имею в виду не дернется. Вот. А бумаги можно писать самые красивые. Вон пешки меморандум, тоже красиво написан. Там, если не знать историю. Поэтому, что напишут, не важно, но американцы свои капиталы защищать умеют. Это совершенно точно. И буря в пустыне, и Ираки фридом тому доказательства.